Я вмію в себе розположити людей, так сказати. От і... Кожна людина приходить у цей світ зі своєю власною місією. В одного хист до малювання, іншому дано створювати надзвичайні архітектурні шедеври. Хтось володіє даром захищати батьківщину і бути відданим їй за будь-яких обставин. Виявляється, це також дар. У кожного на цій землі. Своя програма і власне бачення щодо її виконання. І ті особливі здібності один може реалізувати одразу вже з перших кроків, іншим потрібен час, щоб розкритися повністю. У полковника запасу Олега Спиньова, за його ж словами, і життів, і талантів декілька, та на сьогоднішній день серед його пріоритетів авторська пісня Облизну, закатом друг... Вечером лака поползла усталая, ну в курку рука, кто маячит в прорези, свой ли чужой, кто сейчас рассорится со своей судьбой. Отже сегодня в поле нашего зору справжний полковник. До речи, цікавий збіг. 14 авторських дисків на сьогодні у творчому доробку Олега Олексійовича. На календарі 2014 рік, і ця наша зустріч на Телебеченні за рахунком теж 14. Уявляєте? Не знаємо напевно, чи вірить наш герой у містику, але з таким знанням, як нумерологія, він точно на ти. Мы привязаны э, к мистике, мы более привязаны к цифрам. Вот сейчас модно да, вот, цифровое все телевидение, все прочее. Да, нумерология. Но э, это же фактически, э, даже с, начиная от пирамид, от египетских, от фараонов, на, у них все построено на мистике. Вот, например, <coughs> у меня число, мое число, дата рождения девятка. И у меня уже эта привычка, и за 46 лет в разведке. Э, все, где-то я даже девятку какую-то увидел, номер на машине или где-то, но мне придает больше энергии эта девятка. Даже оно идет там, 9 числа, там, месяц совпадает, там, число, год, там, даты, все, цифры совпадают, там, девятка где-то. Она меня держит, я привязан к этой цифре, если была восьмерка, было бы другое. Поэтому я считаю, что ну, 14 это ничего, 14, 1, 4 это пятерка, еще 4 добавим, Книги, например, или пять и будет девять. Э, мистику это не мистика, все, что э, там и здесь и побочное, начиная там от Луны и все прочее, оно все осознанно, оно через это все прошли другие цивилизации, которые э, выше, которые следят за нами и смотрят, вот. Поэтому они просто направляют нас. Мистического ничего такого нет в этом страшного. Но всякая мистика подается расшифровке. Философ. Вырешила я. Время как пустынный песок Убегает учиться идти И не брит мой висок Застывает сердце в груди Ах, жизнь, почему же ты так скоротечна? Ах, жизнь, ты звездой не сверкнула, ушла. Ах, жизнь, ты секунда, секунда в вечности. Ах, жизнь, жаль, что ты лишь одна. До высловливания «життя» одне – Ми звикли давно. А полковник Спіньов переконаний, у нього життів десять. Одна з його автобіографічних книг так і називається Десять життів офіцера розвідки. Він пройшов три війни, і помирати та відроджуватися знову йому доводилося не раз. Та наша бесіда не покликана розкривати державні таємниці. Тумарна справа все одно не зізнається. Адже шпіони колишніми не бувають. Ми хочемо дізнатися. Як в горнилі небезпеки і випробувань він зумів віднайти і зберегти у своїй душі тонкий ліризм, відчуття поезії, що давало йому сили відтворити у Римах і піснях власні думки, емоції і мрії. Я тепер розумію, чому мене не завербували в розвідку. Почому? Тайни хранити не вмію, морально неустойчива. Тайни хранити, якщо ви не вмієте хранити тайни, це дуже великий плюс. Вот вы, например, разведчица, не умеете хранить тайну. Вам что-то сказали, или рассказали. Вам просто бы сказали, кому рассказывать, и вы бы рассказывали в этом направлении. То есть вы фактически горбовали бы этого человека. То, Это тоже не плюс, не все потеряно еще. <свят> Отже, не все еще втрачено, подумала я. Добре, якщо не буває колишніх розвідників, а чи бувають майбутні розвідники? Да. Як у вас це сформувалося всередині, що з 17 років ви вже почали працювати, і чому саме в цій галузі? Діло в тому, що у мене розвідник, на, на генетичному рівні? рівні. На генетичному уровні, способності. Я 15 років прожив в Польщі, в Вроцлаві. Мать Полька у мене була, вона сиділа в Васильцями. Отец, когда с ней познакомился, он освобождался с венцем. Он заехал туда на белом коне и говорит, мама, я его видела, я была его уже его. Все, Все понятно. Там они, да. Но ее же вытащил из э, газовой печки предатель, который у них в селе, в Воскресенцах. Коломыйского района ивано франковская область. Девичья фамилия моей мамы Гусуляк, То есть я по матери западноукраинец. А по российской Спинев, это рязанская, чисто рязанская морда, так сказать. Вот. И этот предатель уже их там паковали туда, в этот самый, в газовую камеру. Она его видела, выстреляя этого, что... ну он там с немцами ушел, с СС Галичина, и потом да, с Венцем там дальше, он, дальше он в Канаду ушел. Вот. Нашли его там. Вот. Она говорит, Вася, ну мы же земляки там это самое. Он ее вытащил на пищеблок, чтобы ее откормили немножко более менее. И тут как раз э, пришли наши и все прочее. Батя дали белого коня, говорит, ты хоть на белом коне покатайся, а то же всю войну там где-то где, -то, где -то там было и все прочее. Вот. Дедушка с миссиями ездил в Африку, еще мне в Африку занесло туда тоже, по, по, местам боевой славы. Вот. И в школе э, я, когда я отца очень редко видел, в э, очередной из его приезд, он заходит утром ко мне, я, день добрый пану. Угу. Он мать подзывает, говорит, завтра, чтобы этот свисток газированный был в русской школе. А школа русская во Вроцлаве была одна. При консульстве в школе было 100, 152 человека, у нас в классе было 6 человек. Три парня, три девочки. Естественно, что мы учились на отлично, потому что, ну попробуй не выучить. А 10 раз за урок спросит и заставит следующий выучить. Школа была с иностранным уклоном. Мы заканчивали школу, у нас были такие красные корочки, референт-переводчик английского, французского языка. То есть мне языки очень легко давались. Первый год после школы я работал во Фрунзе, так сказать, привыкал к территории. Вот. А потом мне предложили работать с китайским языком. Я говорю, с китайским, палочки, черточки. эти? тебе говорю, да вы что? У тебя, говорят, способности, тем более, говорят, ты нам нужен как китаец. Туда. Я не сильно похож, конечно, на китайцев, вот, но... Чего? Одно да. обличие. Одинаково, да? Одинаково. После седьмого стакана вообще не отличишь, да? Вот. Ну, я пошел. Ну, и кончилось тем, что на втором курсе мне начальник кафедры, генерал-майор Васильев, начальник кафедры китайского языка в Киевском ВОКу, подарил книжку, она у меня до сих пор лежит, военный перевод, написан дорогому Олегу Алексеевичу от автора. Целый генерал подарил курсанту. Генерал-майор Васильев, он, прежде чем прийти преподавать к нам Киев китайский язык курсантам, 17 лет преподавал ⁇ Связь военной академии в Пекине ⁇ Науковец. Ей высновку я. Да вы вообще учились? Киевского, Киевское высшее общественное училище 69-73 год ⁇ развед факультет. Ну, курс игру выстрелы, так было, двое курсов перед двумя войнами по 6 месяцев. Вот. Фактически вот это высшее образование, оно дает и высшее гражданское, и высшее военное. Это приравнивается к, к академии. Нас учили значит, 12 тысяч актив, 9 тысяч пассив, 21 тысяча иероглифов, плюс военный перевод, плюс специализированный перевод. То есть мы выходили уже оттуда ну, настоящими Сян настоящими китайцами вот. и работали переводчиками. А я пошел работать, я приехал на Дальний Восток, я был единственный переводчик китайского языка в дальневосточном округе. Единственный. Восемь лет не было переводчика. Поле глот. Переконалася я. Волшебник. Снова приснится. Сказку расскажет. Про море опять. И ветер. Как синяя птица. А одруживались вы тоже за спецзадания? Нет. <связываю> Дело в том, что я уважаю, когда я стоял штаб 265-й дивизии, я свободное от перевода во время, я играл на гитаре. Причем я играл там, ну, танцы, дом офицеров, естественно. Вот. И Благовещенск от нас был 150 километров. Благовещенск это на границе с Амуром. Вот большой такой миллионный город. А на танцы приезжали к нам даже с Благовещенска, потому что молва пошла, что там такой, говорит, переводчик, он говорит, на английском, потом на русском, потом на польском, на французском, на итальянском, там вообще танцы были такие же, построены только на мне одно. Микрофон, гитара, и я поехал. Вот. Ну и... А Ольга ни разу не приезжала она на танцы, хотя девчата ездили там в захлеб рассказывали. А она работала в магазине в Кожгалантерее, в Благовещенске. Друг мой, командир роты, царство небесное, Калинкин Юра. Вот. У него жена Людмила была, они так общались с ними. С ней. Ну, командир рот, я к нему на обед там пришел, где там, где-то на холостякам то, то, на войну, то еще куда-то. А стоит фотография моей супруги Ольгина у нее на. Я говорю, а это что за морковка такая, что почему не знаю. Она говорит, это моя подруга с Я говорю, где работает? В центральном универмаге. Я беру товарища с собой, поехали смотри на дело. Посмотрели, понравилось. Понравилось. Я говорю, так, приглашаю ее на Новый год, у меня же 1 января день рождения, я говорю, приглашай на Новый год. Я записал целый диск песен, такой, ну не диск, а бобину. Там такая лирика была. И когда запрошивали, что они пробили, кто она, что, звідки? Ну пробил, по своим, пробил сразу. Не, ну, ну, как это? мы смотрели, мы сделали, мне уже было ясно, что потом я уже выяснил, где и как и все. Потому что у нас Маховой поди там рядом. Да стратег. Так положено, работа такая. Гусар, переконалася я. Казалось мені із плящів. Ти хотіли би настоящим. Розвідник, справжній полковник, автор і виконавець пісень Барт. Як ви себе взагалі охарактеризували? Пріоритетним, що ви вважаєте? У себе як у особистості? приоритетно я знаю Я, например что приоритетно мне например вот 14 диск ностальгия я утром в 5 часов и просыпаюсь в 5 часов Я проснулся написал 6 песен сразу разных вот они меня как-то двигают дальше приоритетом конечно но ну, общение с людьми с моими коллегами Насколько у вас есть ну, справжні друзья, и насколько они могут доверять вам, и не опасаясь при этом, что, возможно, их, скажем так, расположение вы можете использовать в каких своих шпионских целях? Нет. Ну, настоящих друзей, настоящих друзей мало. Мало. В основном это те, которые со мной прошли Крым и Рим, их все меньше становится. Вот. Я ніколи не спорю нікого, ні, ні, в каких, ні в корисних, ни в каких цілях. Потому что ну, До сих пор я на Бентлі не езжу, так сказати. Вот. Але ж з огляду на специфіку професії, все ж таки, у вас є такі важелі і психологічного якогось, скажі, впливу. Ви ж можете втертись довір. Запросто. Ну. И в доверии, и, как же вам и в завербовать живете? и перевербовать. Тогда выходит, что у вас тоже, как вы тогда э, разделяете людей, с кем Нет, дружите, с кем не, не дружите? Не, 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 Дружу я со всеми, и с врагами своими, врагов надо уважать. Почему говорят даже, поставь свечку другу и врагу своему. Вот. Посмотри, какая стричка быстрее сгорит. Быстрее сгорит та, которая вражеская, которую ты врагу поставил. То есть не держу зла ни на кого, абсолютно. А почему? Потому что вы считаете, что человеку вообще невозможно э, изменить, что человек, если он родится, скажем, с каким-то запасом подлости, то он такой, ну, будет... Он может сделать запас подлости больше или меньше сделать, только и все, в зависимости от условий. Но если он уже, так сказать, родился подлым, он будет эту подлость делать до конца. То есть вы не берете на себя миссию первиховывания? Нет, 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 не, не. Я стараюсь, конечно, нести добро, почему? И в песнях, и в стихах, и везде. Надо все делать с душой. Везде, вот, везде, вот в этом всем вложена душа моя. Понимаете? Я один против всех, не боюсь ничего, ни никого. Растерял я друзей, что ходили со мною в разведку. И схлестала судьба своей жесткой меня бечевой. Передышка в смятении касалась мне сладкой конфеткой. 100 часов счастья называется одна из ваших сборок. С момента ее выхода, чи эти часы счастья збільшилися у вас? И так символично, скажем, на сколько? Ну, где-то наполовину, наверное. Если бы я сейчас следующий зал, было бы 150, наверное, часов. <laughs> Не, ну, счастье уже, то, что мы живем, это уже счастье уже счастье ты проснулся солнце светит птички поют там все про а то что там на ногу что там, там где-то кто-то на ногу наступил там тебя там послали там что это все это все это все проходящее надо быть человеком прежде всего прежде всего второй жизни не будет я беседовал с человеком который был там и вернулся сюда из небытия и он говорит мне было противно заходить в это тело значит его надо будет кормить там таскать там туда и все прочее мне было лучше там но там приняли решение, что я еще должен то-то, то-то сделать и все. И я, когда вот делал концерт э, памяти Высоцкого, э, мы пели, и э, я ребят попросил, раздал им песни, те, которые неизвестны были, те, которые на концертах записывались, но на пластинки не попали. Я, например, пел, пел песню «А ну дыхни» Высоцкого, вообще никто не слышал ее. Вот. Я к чему веду, что я с Высоцким встречался. Особенно. 80, э, да, лично за 4 года до его смерти, в 1976 году. Мы с моим другом летели через Москву, а у него Фатьяновы, друзья, это же известные актрисы, там все прочее. В Москве, там, на Краснопресненская набережная, прямо в центр. Я там молодой старший лейтенант, уже с красной звездой, все. Ну и остановились там, потому что утром самолет. Говорят, да какой самолет, на электричке поедем, все, давай, друзья, мы, мы, их переночуем, все там. Сидим за столом, все, принесли гитару. Я уже, естественно, песни попел там, все. А хозяйка Аня говорит, о, Вова, Володя, говорит, обещал зайти, все. Ну, Володя и Володя, все, сидим, стол такой шикарный там. И я уже там распелся, все это дело, по 100 грамм пьем, заходит Высоцкий. А я вез две бобины Высоцкого с новосибирского концерта запрещенного. Ну, что, он нам давал концерт, прилетал на Дальний Восток, все. И там тайно, значит, записали все это. Я переписал, думаю, в отпуске буду крутить, там, песни разучу его. Я у него потом, все, живая легенда, так сказать. И я так гитару, гитару в сторонку, в сторонку все. А тут девчата уже, о, это, это ждали Востока, на китайский язык знает и песни поют, и пишут он что-то там такое озабоченный немножко был. Он посидел, говорит, ну спой что-нибудь. А я спел одну лирическую и две военных песни. Он так посидел, посидел, выпили по он, он говорит, ну что я тебе могу сказать, пиши, парень. И вот это вот пиши, парень, это вот это вот все, что вылилось дальше. Вспомним северный бунтус, южный кардагары, Провожали Стингеры к родине тюльпан. Мы восточный вспомним хвост западный Шиндант. Никогда мы не забудем фронтовую внук. Смерть в засадах поджидала С снайпера, Снится нам вода из пляшки, лошкарда пара. Живы смерть перехитрили, но какой ценой Галаріс сідався, офіцер, розвідник із 46-річним стажем, поет, композитор, член спілки письменників Росії і українсько Кіровоградського літературного об'єднання Парус. Це все про нього Олега Олексійовича Спіньова, якому, за його словами, судилося прожити 10 життів, який знає точно, що немає нічого важливішого і ціннішого. Ніж життя. Як поет, як митець, скажімо, ви особисто тяготієте до якої е, е, тематики? Е, ну, лірики, близь... до Мені близька і воєнна, і лірика. Я приводив примір, що пісня походна, яка почти на всіх конкурсах, на всіх фестивалях займала перші міста. Вона родилась, я шов на прыжки утром мимо Кавальовської церкви. И мне в четыре строчки облизнул закатом друг ветер облака, поползла усталая, ну, вновь в курку рука. Вот влезла в голову, отпрыгали два прыжка, прыгнули лицо назад, сел вечером и написал эту песню. А я пишу без исправлений. То есть у меня нет там подрифмовывать, там что-то искать, что прочее. Вот как оно у меня родилось, так оно и пишется. И оно не исправляется. Талантище. Зробила черговый высновок я. <свист> Талант з російською душею багато років живе в Україні. Як вам живеться? і Чи не вважаєте ви, що національності взагалі продумані політиками, а зовсім непростими людьми, які мають в своєму житті ідеали, які прагнуть я считаю, творчості, на... гармонії в усьому? Абсолютно вірно. Согласен на 100%. Почему? Потому що ну, національность, будь я там киргизом, или як писав Маяковський, будь я негром прикромних годов, да? вот. Без разницы, и с неграми я встречался, и с китайцами работал. И если у человека есть душа, вот заложена у него, вот именно душа, не наносное, там, не то, что там вот такое, должны быть нормальные отношения между людьми. Потому что, я говорю, вот некоторые понимают это в конце жизни, некоторые к этому никогда этого не понимают, что думают, а, потом-потом, потом нету. Потом до свидания. Вот то, что ты сейчас живешь, это и есть сейчас твоя жизнь. Тебе надо на одна. Больше не будет никакой. Ни встреч на том свете не будет, ни свадеб, ни, ни разводов, ничего. Там будет только ты можешь только наблюдать, пока не превратишься в очередную песчинку, из которой будут делать другие галактики и вселенные. Все. Это закон космоса, мы поэтому живем. Мы этого, может, не сознаем сами этого. Но все взаимосвязано, все. Ну, е, здається, що і всі проблеми наші в житті будь-якої людини, будь-то особисте життя, чи суспільне, чи суспільно-політичне, вони виникають від того, що людина поводить себе так в цьому матеріальному світі, ніби вона буде жити вічно. Да-да-да. Е, чомусь ніхто не задумується про це, що це все тут і зараз тимчасове і дуже дуже швидко плинне. У кожного попереду вічність. А То можливо, це... для того, щоб виховати цю душу і змусити людину задуматися над тим, для чого вона живе, що там, коли прийдеться їй сповідатися, з нею спитають у повною міру. По повної програмі, так. Та да. можливо, тому що з пелюшок треба людину все ж таки виховувати в якомусь. религийному духе. Обязательно. Бог в душе должен быть. Пусть это будет Будда, пусть это будет Аллах. Без разницы, там, если уже так устроена вот эта территория, на которой они живут, что молятся Аллаху там, и все прочее. Не вопрос. Но Бог, без Бога это же, ну, говорят, безбожники, правильно называли. Бог должен быть. На каком бы языке ты ни разговаривал. Чи очень небесный ты начинаешь по-польски. Чи ты найдешь на китайском. Без разницы. Ты обращаешься к нему, и ты знаешь, что ты под его защитой. Он тебе поможет всегда. Но это спасало и на войне и все. Почему? Потому что я считаю, правильно вы сказали, Ира, что от рождения с пеленок. Двум смертям не бывать, если их 36. Да за каждую орден положен. Что остался живым, что свинцовая месть Вот достать тебя больше не сможет Алихель, Бараки, Хайратон и Кабу Черикары, Салам и Баграм Это смертные вехи Бог в землю воткнул Там полита земля кровью, болью и ран ну, мы так много уже говорили про поэзию, Про музику, як мовиться, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. У нас є можливість і побачити, і почути. Тому що ми з вами спілкуємося в моїй програмі вперше. І я впевнена, що глядач, звичайно, про вас знає, але в рамках нашої програми давайте щось про кохання. Угу. Ну, Учитую те, що коли ви вот, розказували, я смотрела, як змінюються ваші глаза. По мере того, как я рассказывал то Я спою про глаза Знай, свели с ума Меня твои глаза Я раскину в руки В них тону И не надо круг спасательный бросать. Я закрыв глаза, иду к дну. Лес ресничек так зовет к себе. Глаз озера нежностью полны. Ах, глаза Синее всех небес, ласковее трепетной луны. Я не сплю ночами из-за них, днями из-за них покоя нет. Зажигает в них любовь огни и неугасимых жгучий свет не укрыться мне от силы той глаз магниты манят и зовут Нет, не уходи, еще постой. Ты не тает, как песен моих звук. Глаз твоих бездонные колодцы. Я зажмурюсь, брошусь камнем вниз. Ты мое обжигающее солнце. Ты моя, меня чарующая жизнь. Браво,